ремонте у нас автомобиль Renault Laguna универсал. Подкладываем под колеса сначала противооткатники. Автомобиль 2-литровый, дизельный. Значит, для замены тормозных колодок задних необходимо открутить вот здесь вот два винта вот таким ключиком на 7 шестигранник. Сначала открываем пробочки. Оп, вот она, раз пробочка. Так, и вторую пробочку тоже, заглушечку. Ну, по-русски пробочка. Вот она, как от бутылки. Так, вставляем шестигранник и тянем. Не хочет. Надеваем трубочку удлинителя. Опа, есть, пошел. Первый пошел. Так, ну и второй аналогично также оттягиваем, откручиваем. Есть. Сорвался хорошо. На обслуживание автомобиль Лагуна, напомню. Значит, обязательно надо обратить внимание, сейчас откручу и покажу на что. Все, эти пружинку починил. Сейчас еще я пружинку сделаю. Она ж просто снимается, да? Пружиночка скоба. Ну, не совсем просто. Вот снимаем скобу. Вот она. Сейчас я приближу. Ну да, так-то она. Вот. Раз. И вот вторая. Такая приспособа специальная. Так, обращаем внимание, вот эти вот колодки, с этой стороны два выступа. Вот они. Вот эти раз, два. Это наружная сторона. Наружная. Потому что если поставить обратно, колодки станут неровно и может даже цилиндр заклинить с той стороны. Вот цилиндр. Теперь сейчас одной рукой не получится, поэтому камеру поставлю. А где выдержка? У тебя? У меня. Дай-ка.
Так. Чуть-чуть еще надо выдвинуть болты. Вот раз. Я выдвинул его сверху. И снизу тоже. Снизу можно не трогать пока. Вот. Вот она с пружинкой. Вот. Одна. Она внутри стоит. Вы понимаете. И у нее совершенно другие выступы. Вот они. Здесь посередине выступ. А у этого здесь вот. Это обязательно внутри должно стоять. Колодки я меняю, они новые. Фирма Finox, Китай. Они у меня скрипели ужасно. Поэтому я ставлю другие. Оригинал. Валю оригинальные, да? Угу. А сколько же они сейчас стоят на нее? 1300. Это только задние 1300. Для того, чтобы утопить вот это вот поросенка, вот этого я называю поросенок, для того, чтобы его утопить, его нужно закрутить по часовой стрелке. Для этого используется специальное приспособление. Оно имеет какое-то название? Нет? Вообще есть такие наборы для них. Чертик, А это я из... чертик с рожками. Это я из головки сделал. Давай сейчас двумя руками покрутим. Крути поросенка, а я буду держать. А ну ты что делаешь? Сейчас порвем это. Чтобы она легче крутилась, у кого она будет туго идти и не заходить. Можно этот спускной клапан открывать. А где он? Ну, сзади, на суппорте. Либо спускной, либо вообще от системы откидывать. Хорош. Все, вот она полностью ушла. Вот это спускной клапан? Да, вот он. Можно его откидывать. Там на 10. Это бабушка, она снимается. Это, вот, видишь, тоже заглушка. Снимается и здесь. Вот он. А, чуть-чуть Ну, это для прокачки, да, это для прокачки как раз. Ну, понятно. И он сам уходит, да? Ну да, ему легче уходить куда-то. Если пробка воздушная. Поросенок ушел, видно, на полную. Теперь ставим новые колодки. Да, вот оно. Вот это видишь, ставим. сейчас я стучу, и тишина. Ага. Всё. А те тарабанили. Да, это работает. Вот это сюда ставим с пружинкой и прорезями. В пазик попадаем. Все, в пазике сидит. И вторую также. Опа. Все. Вот они пазики. Тоже попасть в них специально. Чтобы криво не поставить. Вот. Все, бутерброд готов к сборке. Бутерброд готов к сборке. И все легко, без молотка, без всего. Вот он одевается. И закручиваем потихонечку направляющие эти винты. Все, тут ничего такого сложного нет. Если знаешь, сам всегда можешь сделать, поменять. И решить работу органа. Да. Или специализированных центров, сервисов. Сколько ты грязи принес? На планету. Тут еще эти гаечки твои. Гаечки еще обрезанные. Не, другие. Все, затянули, она уже сидит. Как на закрутили, сейчас берем пробочки, заглушки и ставим их на место.
Раз. Есть. И сюда. Вниз. Раз. Есть. Все готово. Так, теперь скобу надо поставить нам. Пружинку. Вон. Пружинку, да. Не стучит, да? Ага. Что, пойти на тормоз нажать? Не надо ничего нажимать. Ну, Валя, Чтобы колесо не прикипало, наносим смазку медную. на медной основе, да. Это бывает так, прикипит, и не снимешь ее, когда запаску меняешь. Ну, на этом все. Спасибо, что меня смотрите. Сейчас была произведена замена задних колодок. Напомню, автомобиль у меня Renault. Дизель 2 литра. Третий. Всем, кто меня смотрит, всем пока.